В этом исполнении, когда у нас шамот, ну, вроде бы стиль такой лофт, как-то он вроде бы сюда, ну, не вписывается, что ли, но это ведь камин, он должен гореть, и он должен прежде всего у нас ассоциироваться именно с камином. А что в классических каминах? Это внутри, естественно, шамот. Открытые камины, если про них говорить, то это исключительно вот шамот. Поэтому здесь он смотрится, ну, на мой взгляд, превосходно. То есть мы получаем современный интерьер и получаем отопительный прибор, который как бы переносит нас в классические камины, каминные залы,